Рассвет на Копчегае. 7 часов утра. Это наш лагерь. Как я говорю, ночью был дождь, град. Копчегай. Погода на Копчегае непредсказуема. Дети еще спят. Спать классно, очень удобно. Сейчас кофе попьем и поедем домой. У нас тут экстренная эвакуация. Все в прицеп. Ну, здесь будем завтракать. На Копчегае сегодня ветрено и идет дождь.